Давайте посмотрим, как работают клапана, они же хлопки. Смотрите, друзья, принцип работы хлопков этих клапанов. Птичка прилетает, полазит, посмотрит, захочет сюда залезть и срабатывает. Здесь то же самое. Птичка не травмируется. Птичку аккуратно берем в руки, осматриваем. Если птица здоровая, выпускаем. Приятного просмотра, друзья. Смотрите, друзья, это воробей, да? Как будто, как обычно мы знаем, что это воробей. Но это воробей маленький, это полевой. У нас называют его так. Примерно он, наверное, ну, почти в 2 раза меньше, чем обычный воробей. Клюв меньше, сам по размеру меньше. Вот такой, да, толстенький, сбитенький, смотрите какой. Красавчик. Их мало у нас летает, но прилетают, бывает. Полетел. Вот этот вот постарше, смотрите, видите, у него черней, желтее он. Такие толстенькие. Сильно черных таких юрков прям нету, самцов хороших, взрослых. Вот этот тут еще помоложе, вот этот справа. Видите? Тут постарше. Отпускаю, друзья. Летите. Все, полетели.
Парочка зеленушек прилетела. Птица такая толстенькая, упитанная. Наверное, порванная. Будем отпускать, друзья, сразу. На улице плюс 3 градуса. Отпускаю, пусть летят. Все, полетели.